За то время, пока вы смотрите нашу программу, украинские чиновники на проведение тендерных закупок украдут почти 8,5 миллионов гривен. Днем и ночью каждые пять секунд. Из бюджета пропадает по 30 тысяч гривен. А ежегодно, вот по оценкам того же мерта э -э убытки от воровства порядка 50 миллиардов гривен, то есть по самым скромным подсчетам. Но с 1 августа этого года тендерным аферам должен таки быть положен конец. В Украине заработала новая система тендерных закупок под названием Прозоро, где все, собственно, прозрачно и участники торгов честно конкурируют, предлагая минимальную цену. Но, как оказалось, что даже после поведения такой прозрачной системы любители тендерных денег нашли дыры в законодательстве и таки придумали новые схемы обхода этой системы. В чем же подвох и как именно чиновники борются за право воровать? Смотрите прямо сейчас. Распочинаем заседание комитета за процедуру открытый карьеры. Простите, это уже вторая компания, которая не может принять участие сегодня в тендере, это верно? Это третья. Давайте не давить на тендерный комитет. Это украинский бизнес. Ежегодно бюджет страны теряет на тендерных закупках миллиарды. А ежегодно, вот по оценкам того же мэрта, убытки от воровства порядка 50 миллиардов гривен. Стоимость каждой закупки включены откаты чиновникам и заказчикам тендера. Ваша низкая цена никому не интересна. И под различными предлогами вас исключат из тендерной гонки. Знаете, как говорят чиновники, там проверяем до первой запятой. Запятая там не в том месте стоит. И по этим формальным признакам отсекается предложение победителя с наименьшей ценой. Закупки всегда проходили в темную. В кабинетах чиновников свои люди отбирали своих победителей. Именно поэтому с появлением публичной и открытой площадки прозора все надеются, что воровство на госзакупках, если не закончится, то хотя бы уменьшится в разы. Зараз в нашей системе, в системе Прозора, можно увидеть всю информацию от момента планирования. Раньше частково были тоже планы, но они были в другой форме. Но сейчас можно увидеть все, от планирования, Через оголошення, потім подача пропозицій, це ключова річ, тому що ті пропозиції, які подаються учасниками, зараз в системі прозоро стоять відкритими. І в тому числі відкритими контракти. одним новшеством стала система ціни і можливість торгу між учасниками. Плюс це ясне реверсивний аукціон, есть, коли вони торгуються учасниками з да, пониженням ціни. Но оказалось, что из-за несовершенства тендерного законодательства все инновации прозора можно обойти. Сейчас есть достаточно большое количество, мало того, что форс-мажорных закупок еще есть, ну, из-за наших коллизий и несовершенства законодательства. Есть еще, вот сейчас вот есть несколько, как раз осваиваются этими гражданами лазейки крупных государственных предприятий, закупок, ДПшками, закупок. В обход системы Прозора. Например, недавно в Днепропетровске Новомосковским водоканалом через Прозора была осуществлена закупка дизель-генератора. Несмотря на всю прозрачность предложений, Фортуна улыбнулась компании самой высокой ценой торговый дом ФАРТПРОМ, под продукцию которой, похоже, и были расписаны технические требования тендера. Все жалобы других участников с ценой в два раза ниже были отвергнуты. Лазеек этих э, тысяч и э, как бы люди их будут находить постоянно и скажем так, э, ну, Прозора, во-первых, это как бы не система, которая э, противостоит. Она это не специализированная система, которая должна противостоять мошенничеству. Но главной лазейкой системы являются допороговые закупки. То есть, если вы закупаете товар на сумму до 200 тысяч гривен, или заказываете услуги до полутора миллиона гривен, то проводить это через прозора вы не обязаны. Это решение по желанию чиновников. Першого серпня впроваджений закон про побічні закупівлі, які на закупки проводимо через Прозоро. Але в таких містах, як бровари, маленьких суто Києва, в тому числі, основні закупки відбуваються на допорогових закупках. Приміру Київський городський онкоцентр умудрився купити 50 швабр за 123 тисячі гривень. Це майже по дві тисячі гривень за одну швабру. І тепер просто питання відсвятковування того, які дії будуть прийняті цим замовникам. Тобто, чи буде проведена ця закупівля, чи вона все-таки буде відмінена. А Донецький облавтодор взагалі вирішив не напрягатися. и указал прямо, что хочет купить битум одного конкретного производителя – Моздерский нефтеперерабатывающий завод «Беларусь». Заказчик не имеет права э, требовать да, вот, какую-то конкретную марку, да, конкретную там, что, не знаю, там, торговую марку, неважно, да, вот, того или иного товара. То есть вот то, что здесь написано, это может трактоваться ну, в подавляющем наверное, большинстве случаев да, как дискриминационная норма. Под давлением активистов чиновники вынуждены подписывать распоряжение на допороговые закупки через прозора. После этой сессии было створено рабочую группу. И уже на сегодня есть проект решения распоряжения міського головы, где четко визначено, что начиная с одной гривни. Но за возможность сэкономить бюджетные средства придется раскошелиться. Но не государству, а самим участникам тендеров. Вартість подачі пропозиції коштує від 17 гривень до 1700, Але 1700 гривень це вже вартість на подачу е, своєї пропозиції в таких тендер в тендерах за мільйон. Зачна частина цих коштів, ті, які були не використані, будуть підходити до державного бюджету. Пока що перші дні повноцінної роботи Прозора показали, що лазей в системі ще багато. А головне – це нежелання чиновників внедряти систему на місцях. находят всевозможные всевозможные э, зацепки законодательные для того чтобы не внедрять прозора говорят о том что не готовы э, программные средства о том что не квалифицированы люди которые э, с прозора должны работать но с каждым тендером их становится все меньше и любителям теневых схем так и придется привыкать жить на зарплату.